Води бубном. Прямо вот так. Я кормлю тоже будем молоком. Да, у нас сейчас все просто с тобой. Пока я вот его выкладывала, мне пришла информация, что предки рода очень ждут этого костра. Пока я кормила костер, мне вот такое перо красивое спустили. Такая вот прелесть. Это символ того, что нашу просьбу, нашу работу с вами примут. То есть, что можно будет просить сейчас на костре? На костре мы будем просить благо для нас, для наших детей, для наших родственников генетических, да, для всех тех, кого мы знаем и не знаем в роду. Обязательно сначала благодарим за то, что нам позволено сделать эту работу. Обязательно благодарим духов места и духов рода за то, что они сейчас пришли и приняли вот эту работу. Сегодня у нас очень удивительный костер, потому что мы работаем с 4 стихиями. У нас стихия огня, стихия воды за мной, стихия воздуха и стихия земли, на которой мы стоим. Поэтому здорово. Такое бывает крайне редко, когда мы можем себе позволить вот такую работу. Последние 10 лет первый раз. Вот правда, я так ни разу не работала.
Красота. Прозрачно все. Погреть